На початок 219. Jezu, życie moje, jak chwała, uwa mnie Ty żywi, serce Twoje, uwa mnie żywie, Tobie służyć хочу. Благодару мой, благодар. Jezu, życie moje, jak mgła. Uwa mnie Ty żywi, serce Twoje, uwa mnie żywie. Тебе служить хочу. Благодару мой, благодар. Jezu, życie moje, jak mój Pan. Uwa mnie Ty żywi, serce Twoje, uwa mnie żywie, Tobie służyć хочу. Благодару мой, благодар. Jezu, życie moje, jak mój Pan. Uwa mnie Ty żywi, serce Twoje, uwa mnie żywie, Tobie służyć хочу. Благодару мой, благодару мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Światłowa. Pan z Wami. I z duchem Twoim.
Ягня забитая, годная принять моц и богатя, мудрость и силу, и пошану, и хвалу, и благословление. Яму хвала и пошана на веки вечные, подчас сегодняшней им шимаюся за парадием для живых. Божьего благословления, награждания, возрастания в Божьей любви для померлых, радости у благодарстве небесным. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем класть эту наисвятейшую охвяру. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодатью небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Богу Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи и свету, принимание наше, який сядешь праворушайца, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым в хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты все пожадал отдавить у Своим наимилейшим Сыне, благодари свету. Ученикам все створения вызвали из неволи и греху, служила Тебе и без конца Тебе прославляла. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодарит едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Amen. Читання другої книги Самуїля. У те дні усі племена Ізраїля прийшли до Давида у Хеврон і сказали: «Кость мы, кость твоя, и тело твое. И вчора, и еще давней, коли Саул подавал нам над нами, ты был проводыром Израиля. И сказал Пан тебе: ты будешь пасуть народ мой, Израиля, и ты будешь керовником Израиля. И пришли все старейшины Израиля у Хеврона. И король Давид заключил с ними заповедь у Хевроне,
перед Паном і намастили Давіда для короля Ізраїля. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. С радостью пойте у дом Пана Бога. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался я, коли мне сказали, пойдем у дом Пана, твой стоять наши ноги у брамах твоих, Иерусалим. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Туди заходять поколение Пана, как поволі священня Израиля прославлять имя Пана. Там стоят судовые троны, троны дома Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Ми дякуємо Богу і Отцю, який покликав нас до уділу у спадщині святих у святлі, який визволив нас від влади теми і привів у владарство умилованого Сина Свого, у яким ми маємо відкуплення і відпущення греху. Він з'являється образом небачного Бога, першородним серед усякого створення, бо їм було створено все, що на небесах і на землі, бачне і небачне, ці трони, ці панування, ці начальства, ці влади, усе праз Його і для Його створено. Ён безрані за все, і все тримається у Ім. Ён голова тіла, це значить костюм. Ён початок, першородний з мертвих, каб ён во всім мав першинство. Бо сподобалося Отцу, каб у Ім жила вся повнота, и как праз Его примирить с собой все, и земное, и небесное, усталевавший мир праз кров Ягоного крыжа. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленное владарствуется нашего Давида, якое надыходить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Калі укрыжавалі Езуса, народ стаяў і глядзеў. Насміхаліся з Езуса разам з народам і кіраўнікі, кажучы: іншых ратаваў, няхай уратуе сябе самога, калі ён Месія, выбраны Богам. Таксама і жаўнеры здзекаваліся з яго. Падыходзілі і падносілі яму воцат, кажучы: ты кароль юдэйскі, уратуй сябе самога. І быў над ім надпіс: гэта кароль юдэйскі. Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: калі ты Месія, уратуй сябе і нас. А другі ў адказ дакараў яго і казаў: ты нават Бога не баішся, хоць і сам асуджаны на тое самае. Мы асуджаныя справядліва, бо за тое, што зрабілі, атрымліваем. Ён жа нічога благога не зрабіў. І сказаў: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Езус адказаў яму: сапраўды кажу табе,
Сёння ж будзеш са мной у раі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христа. Сегодня, дети, поговорим про трансцендентальность Бога, добро? Скажи, что это такое. Это то, что мы верим, а мы не бачим. Мы не можем этого достать, помазать, поглядеть. Это есть поза нашей естественностью, поза нашим образом. Мы не можем этого убачить. И Бог послуговується розними образами. Євангелісти так само. Бога називає Айцом. Кожен з нас має свого батька. Такий батька може для когось добрий, тоді маємо добрий образ Бога. А може батька для когось вельми древний, не до кінця виконує свої обов'язки батьківські, або не так їх виконує, тоді ми маємо якийсь образ древний нашого батька. Так як і ми дорослі, так і кожен з нас, хто є батька. Сьогодні ми маємо образ Ісуса Христа, який з'являється володаром. Володар – це той, хто сидить на троні, чи король, незвичайний король. Були різні королі. Були королі, які жили тільки виключно для самого себе, для своєї хвали, надоживали своєї влади, утискали народ, тоді цих королів ніхто не любив. Молився за їх, щоб вони хоча зійшли з цього світу, з цього трону, щоб вони могли прийняти другу посаду. Ось так само і королі, які були так само добрі. Наприклад, король Давид, який йде на чолі свого війська, коли йде воювати, і здобувають одну землю, другу, третю. Має, наприклад, короля Самуїла, який так само обдарований мудростю від Пана Бога, особливою мудростю, це справді керує у мудрий спосіб Божим володарством. Має прабатницевий Соломона, так хотів сказати. Маємо так само володарів таких королів, які були справедливі, до яких варто було прийти, послухати, які не жили для себе, а для народу, були готові змагатися за народ. Ісус Христос не з'являється володаром, який живе для себе. Чому б так було, коли прийшов момент, коли віддати життя, мог би просити Бога, і так забрав його відсюди. Але, однак, він добровольно йде на свой трон. Ибо сьогодні маємо образ трона такий, де м'ягенький, пригожий, де в чому там сидить, приємний, може ще теплий, ще подогравався тепло, часами в автомобілях садимося, сідаємо зимою, включаємо подогрев сидушки, і приємно сидіти, аж так тепло становиться. Ні, Ісус Христос обрав другий трон. Трон незвичайний, бо людський. Ніхто б з нас такого трона не хотів. Цим троном, як ми сьогодні бачили в Євангелії, з'являється криш. И он там выполнял свою миссию володарства, показывая нам, что человек створен. И сегодня я хочу поговорить только о первом сказе сегодняшней Евангелии. Когда Иисуса Христа укрыжовали, написано, а люди стояли и глядели. Люди – это натовп. Натовп – это то, что идет бездумно часами, безмысленно. Мы ведь не часто хотели бы себе выплывать. Например, дети, подумайте, как у школе вам усім, може вже здарилося колись, що вам усім у школі за якісь там, не знаю, справдян, чи контрольку якусь, всім поставили вам двойки. І ви сказали, як то двойки? Але коли віримо, що всі ми отримаємо двойку, то ми віримо, то, напевно, нас зі школи не викинуть. Все буде добре. Всі так всі з двойку отримали. Я пам'ятаю, був на університеті, і мені такого профессора, нас там было 35 человек, и из этих 35 человек только 3 сдавали экзамены на тройку, а все остальные имели единичку. И не важно, чи ты учился добро, чи древно. Когда я разговаривался с другими учениками другого университета, где такой профессор выкладывал, спрашивалось и говорили, у нас такие профессоры, нет, у нас добрый, он нам всем ставит 4, 5. А то им задавалось питание, чему он показывает иголки, говорит, боже, у нас, в нашем университете. Ну, бо я был как раз этого клену, из этого ордена, там, где мы учились, я хотел своих мемов притиснуть. И проказы не только своих, поскольку мы учились на Игнатианум, czyli на так званых университете, которые приписаны для Винцентего Пауля, ну, то мы и там такий способ отримовывали от него.
И мы тогда не турбовались, что всех нас выкинуть или экзамен все не сдали. Потом памятаю, что приходили некоторые сдавать экзамен. Приходилось, и каждый видел уже, где ты профессор лекцию. Звонилось он домофон, говорилось, похвалил Иисус Христос. И он одразу питание, ты говоришь ему правду, нормально. Не, приди завтра. И все. Даже не вставать не сходит. Ну, а ты его физично реально не бачили. Что это он был, чем он неведомо. Человек так ходил, уже с вами целое лето ходил. Завес того, как подпочивать ходил, звонил. У слободчик с профессором разговаривал. Ну, хотели бы такие справы. А мы отдаляемся. Это на то, коли все так робят, так нам кривды не зробят. Мы сегодня так само можем сказать, а все, например, ездят сродками коммуникации мейской без билетов, трамваями, автобусами, троллейбусами. Так их все есть, то что все помыляются, у всех хорошо. Ну нехиба, никто не страдает, и все народ своем. И человек на то гэта себе оправдывая уродные способы. Гэта на то може ще дзейнічаць по-другому, інакше. В який спосіб? Може знайти у чоловіку яку-нибудь добрую цеху, якость, і гэту якость буде йому показувати. Буде говорити, ай, ти добрий, ти завжди такий добрий. І этот человек, коли буде чути, що він такий добрий, помимо того, что его здонорвуют, что здесь он будет с чем-то не сгожаться, им уже так заманипулируют, что он будет сгожаться, что так, ты добрый. Я добрый человек, я добрый, я не зверну уваги комусь. И уже мають на меня нарисованного, я повинен нести у таких рамках, где я сходу, а часами к этому человеку трудно быть добрым. Ему часами треба и поставить на своим, сказать, что да, я добрый, а не так вы поступаете, вам нельзя. Вельми часто мы бы боялись звернуть кому-то увагу, все говорят, что я добрый, это одобьется, хороший брат подглядит. И так само я отримаю этими отламками. Может так само такий способ денежить на то. Мне в якийсь способ усадить такі рамки, і я такі повинен бути. І ви так здається. Вельми часто чуєте, що а ось сам ти такі добрі, такі милі, симпатичні, не завжди. Немає як бути ксензом. Не, ну ксенз это человек, не думаете. Так само має право здонорватися. І не має бути ксензом. Это не буде включитися. Може тільки удочерення вам так поглянчення, а інакше, це інакше буде. И мы сейчас стараемся, чтобы нас никто не уродил в такие рамки. Кто-то мог бы нас усадить в такие рамки. Я вот сегодня тут не говорю таких касаний, вас все тут хвалил. А я хочу вернуть увагу тому, что как мы здесь в нашем житті не стратили сенсу нашего покликания. Потому что нас покликаны до того, у чим сегодня есть. Святый Игнаций Лойоля про это и напишет, как мы не шукали здесь. Он Иисус сам скажет, берешь за плуг, не оглядайте назад. Иди наперед. Хай это тут, пока я озернусь назад, то все, с колеи съедешь, что обратно, тяжко обратно заехать. Этим плугом на колею обратно. Когда кто гора у конем поведает, что это не такая легкая справа. Еще в який способ може на то діяти? А може в якийсь способ протолкнути якесь грешне життя. Наприклад, пробачте, ласка, за таке порівняння, наприклад, Єв. Така мені прийшла. Єв. Наприклад, хтось скаже, Єв будь это вельми древно, коли показує свої якості, везде повністю ходиш, афішируєшся, це древна реч. Вот так ти так не повинен діяти. І ми, чуючи це, говоримо, древно, але як нашлося ще 150 Єв до этого, вже утворили бы якусь супольність таку, і ми б довідалися з медіа-осередків, що там Єві збираються добрі люди. Мудрые, мои добрые становища, интеллигентные профессора, а такие не такие, правильно? И уже в якийсь способ, який собрался на то этих людей, уже мы видим, что это древнее. Что это добрая речь. Начинаем уже медленный способ присваивать эту информацию, и нами эта медиа манипулирует, что это доброе. Грех это добрая речь. И мы уже привыкаем к этому. Но кто из нас накировал, это на то. И это на то, який стоит при крижі. Люди стояли при крижі, люди. На то стоїть, есть чем там при крижі. Так як всі, я ж не буду видуватися. Альбо ще більше прийдем, поглядите, как мы, например, середок лета мы поехали в середину Минска, не знаю, там какая-нибудь лядярня, там где продают мороженое. Тебе не смачно, мы что только там хорошее мороженое. Приходим, а там черга 150 человек. Ну добре, станем в эту чергу, будем стоять 4 годины. А сколько там 200 метров, 150 може навіть. Другая лядовня. Там такая самая мороженое, а у нас такая, а ты нет, тут доброе мороженое. Там доброе, но не такое доброе, как все там не стоят. А мы идем туда, там, где все стоят. И стоим 4 годины життя,
как поспаковать 5 минут этого мороженого, и потом стратили 4 годины життя своего життя, можно было пройтись, погулять, отпочить, а вот и стояли в этой черзе, там замучились. Вместо того, как отпочить, мы стратили свой отпочинок. А было еще приватно были поехали над морем, у Польши, над Балтику, там пляж такой длинный, несколько десятков километров тянется, мало сотни. Мы проехали, и часто, как я бываю у Польши, часами здається, что там есть тебе коллекция вещей, коли летом думаю, а поеду на пляж поглядеть, там такое. Есть места, где не в одинокой ногой ступить. Просто один на одним лежать там. А есть места пляжи, такой самый песок, та самая вода, и пустота. А чому люди пхаються там, где вообще? Ну, там, где вообще, там добре. Там вода теплейшая, и она уже чистейшая, песок лепший, а солнце лепит светить. Вот там приходит 100 метров вдали, солнце по-другому светит, все равно уже не догревается, вместо того, как догореть, я сгору, альбо не догоруся, не догоруся вот так вот, не доваливайся, можно сказать, и будет бледнейший, чем все. Вот там будет чернейший, а тут будет бледнейший. Видите так. Ну, мы так хотим, там, где нашел, там, где все, нам бы хотелось. И тут сегодняшнее Евангелие то же самое, я скажу, там, где все. Там не мы, а мы где? Вот питание первое оставим. Второе, другое слово, а люди стояли. Стояли. Что означает стоять? Стоять это быть верным для свого життя. А, я завжди такий был, себе не зменю. Я был такий, батька мой был такий, дед мой такий, прадед, прапрапрадед, все такие. Я себе уже не зменю, як не крути, ни в какую, ни. И мы верны становимся. Мы не поддатные, как зменять свое життя, как поддаться чему-то новому, как поспробовать, как вылезти из этого болота, где мы стоим по шее, уже нас по груди, как мы стояли. Но нет. Завжди так было. Так было постоянно. И человек такой стоит на месте, никуда не развивается. Нигде ни вправо, ни влево. И третье слово. А люди стояли и глядели. И глядели. Глядеть можно в разные способы, один на одного. Глядячи на человека, мы в этом человеку заместо того, как бачить добро, что мы бачим, мы начинаем бачить больше зла. Чем больше мы углядаемся в якусь справу, тем больше мы бачим негативу, чем пользу з її. Приходимо на якусь нову працю, на этой праці нам платять шмат грошей, ми на початок добре там розвиваємося, працюємо, але в певний момент, коли углядаємося в одну і ту саму систему, в одних і самих наших начальників, ми починаємо потихонечку бачити якісь древні речі. А навіщо ти углядаєшся, як бачиш древні речі? Ти повинен зауважити добрі якості этого человека. Кроме этого, глядеть, у сегодняшней Евангелия ще было что? А іншие не только что глядели и насмехались от Иисуса Христа. А еще іншие жаумеры здекавались, когда глядели на Иисуса Христа. Что означает насмехаться? Это что высмеять? Как мы сегодня, альбо свет, сегодня хочет перебороть христианство, на разные способы хочет, как было меньше людей верующих, меньше людей побожных, так, на разные способы пробуя высмеять христианство. И не будем смеивать вас. Нет. Но вы, как мы сказать, пешки на шахматной доске. Тяжко было бы передарить в их шмат. А будем смеять королев, ферзев, коней. У их способ. Ну, затакуем, например, будем у КВН говорить про батюшек. Справді сегодня поглядите. Откроем КВН. Нема такого КВН, как вы высмеяли религии, христианства, батюшек. Их там космеются, там, не знаю, что-то мая, там, 10 еще что-то мая. Такие анекдоты ходят. Это уже какой-то способ атака есть. Когда поедем в Польшу, там будут смеяться ксензов. А потом что? Послушайте, такие молодые человек, которые дорастая, мая 17-18 годов, раздумывая над своим житем, здесь у сердца отчув, что не будет ксензом, не ведает, что это добро. Али бачачи, что хтось, альбо сестрой законной, али бачачи, что хтось смеется с христианством, за того всего, что бывает. Скажи, я не хочу, чтобы не смеялись. Что я хочу? Не хочу. Я поклика не маю, але это не мое. Может, я хочу потому, что я телебачення не глядів, я такого всього не видел, що не з'являюся ксензом. А так само, може, я слухав вашу, то так само не пошел, как мне так смеялись, критиковали и плевали на меня. Может быть, нет. Не знаю, як бы життя поточилось.
Гэта так ёсць, глядзець і штосьці высмеяць, і шчыра ў зернішку, якое кінулі ў землю адразу здаптаць, каб яго не выдала ніякого плёну. Это что, даже не примется, не успела. И развеять прахом. Вот таких это способ. А еще есть еще Евангелие Кости добро. Хочу его показать. Скажите, к чему только я негативно говорю. Сегодня есть еще Лотр. И кепский, и добрый. Два в одном. Есть там 3 в одном. Тут 2 в одном. Лотр. Чему он древний? Бо он сам признается. И он сам признается, когда у размове с тем Лотром, который висит с другой стороны. Когда той наракая на Иисуса Христа, скажет, выбави нас на себе, и говорит, ты не разумеешь, мы поносим добрую кару, потому что мы отрымовываем то, на что заслужили. Это спорить это он споведается, он признается, да, мы вельми древно в житті поступали. А он никакой речи не учинил, якою мог бы заслужить на смерть. И только найважнейшее это не гэта спорить, это не важно. Але чаму гэты Лотр атрымаў і пачуў ад Ісуса Христа гэтыя словы «Сёння яшчэ са мною будзеш у раі». Чаму? Таму што толькі ў Евангелии единый раз в Евангелии Луки чуем гэтыя словы, дзе Лотр, толькі Лотр, называе Ісуса Христа именем сапраўдным. Говорить так, Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у свое валадарство. Не называя так, там, как выходит прокаженный, говорит, Езу, сыну Давида, увидимся надо мной. А кто себе будет, Пане Боже, створитель неба и земли, усього бачного и небачного, птушек, гнезд, деревьев, солнца, луны, уратуй меня. Нет, поговорите, Езу Христе, сыну Давида, мы его шахуем, и только хочем заманипулировать Бога. Говорим титул. Комусь говорим титул якийсь, а мы уже знаем, что мы комусь уже подвязались в якийсь способ. А тут как? Гэтага титула нема. Есть только Езу. Езу, имя. Звычайное имя. Чему? Бо гэты Лот поверил у плоскость Иисуса Христа. И не будет говорить, что Езу Христе спалюсь, змилуйся надо мною. Альбо, кстати, можно было бы уклончиться на адорации, выставить Пана Иисуса и говорить, Пане Боже, всемогутный, створитель неба и земли, ты, который дал нам избавление. Ну что это? Пан Иисус ведает, чего есть, и Бог ведает, что не есть. Можно говорить титулом для его. Не, мы маем просить, шукать то, что нам потребно. Это постава наша. Тут говорит, Езу, звычайное имя. Звычайное имя. Узгадай меня, коли придешь в свое валадарство. За небавом наступную неделю распочнем прихожий час Адвенту. І може варто собі постановити і запитати, чи я не з'являюся владаром, королем у своей сім'ї. Чи я не з'являюся, мужик питає у жонки, сам собі задає питання, жонка питає у мужика. Чи я умею поклониться? Чому королі не клоняються? Бо корона сходить з голови. Чи я умею поклониться до землі? И шукать этого пробачения. Нехай дети так само запытаются сами у себе, чи мы не з'являемся володарами, чи мы не манипулюем батьками в якийсь способ, как добиться своего на разные способы. Бо это так само з'является, может, причиной володарства. И может, тому я в своем житті не могу найти сапраўдной едности и любови. Может, я з'являюся володаром и не хочу этого володарства позбыться. Только я, только все до меня приходят. И все глядят только на мое и выключное житье, и на мою нестачу, або на мою радость, не знаю. Там в разных сферах можно володарать, быть королем в семье. Наступная речь, чи я не стою верно, чи я готовый поднять эту борьбу и пробовать что-нибудь изменить в своем житті. И чи я, глядячи на які это справи, до яких вже призвичаюся, а які користі давали мне смак и радость, чи я не начинаю их критиковать, бо коли начав, я стратив смак життя. Бо це так само може бути, вельми часто в житті. І апошнє, як я мав разом з Лотром, це так само грешно, Лотр. Просить Езу, узгадай меня, коли прийдеш в своє валадарство, і почув я слово, сапраўды кажу тобі, сьогодні
будешь со мной в раю. Веру в одиного Бога, Отца всемогущего. Всего вашего и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нарушенного, а не спорного, одиносудного Отцу, разве Богу все сталось? И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померных, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю в один и хрост для отпущения грехов, и шагаю в воскрешение померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Раз Иисуса Христа, благодаря свету, який нас звали, и по которому своего благодарства доверен Богу молитве просьбы Костела и всего свету, молимся за свет Костел, как он был людей, да благодарства Христа, где панує єдність і любов тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы, які переживають трагедії, війни і ненависті, как они открыли свое сердце на пробачение и любовь имя Христа, благодарства Твои тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які повинні приймати вільні відказні рішення, як вони завжди керувалися своїм сумлінням. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних Калео Терабана, как мы были не глядячи на тяжкости, умели заховать мощную веру, надею и любовь. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Спаситель неба и земли, Ты хочешь всех людей собрать в своем благодарстве и любовь, выслухай молитвы Твоего Костола, и учеников мы племно содейничали поширению Твоего благодарства в свете. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу яву принял Бог, Отец Всемогущий. Дай вам Бог принял яву рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, Господа, Тебе вяру поєднання і примирення покорно Тебе просим, а Твой Сын одарил все народы едностью и супокоем, який живе и благодарит на веки вечные. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. У кого сердце, О
правды годна, гэта і справедліва, слушна і злававерна. Каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Бойча, усемагутны вечны Божа, Ты свайго одинародного Сына, Пана нашего Иисуса Христа, намастила веем радости на вечного святора и Володара сусвету, как он завершил таемницу откупления человечего роду, ах, вяруючи самого себе на алтаре крижа, як беззаганную ахвяру приняления, как принял под свою владу все створения и передал бесконцей величи Твоей, вечное и повсюдное владарство, владарство правды и життя, владарство святости и ласки, владарство справедливости и любови и супокою. Тому с ангелами, архангелами и с усими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом дивию скликаючи. Святый, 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 всемогутный и воителя, полные хвалы, Госанна на вершине, Госанна на вершине, благословенный Бог, кто приходит в имя Бога. Госанна, Госанна, Госанна на вершине, Госанна на вершине. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Єсус Христос воскрес і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары росою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кielich крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение, лишь отправим Твоего присягание. Wydaючи śmierci z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по усім світі,
Удосконаля в любови разом с папом нашим, Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто власти Твоєї обійшов з этого світу, и дозволим убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житии вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом и другим, сестрой Фаустиной, благословленным Отцом Брониславом и всеми святыми, які спрадвеку подавались до века всеми мы, хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, Христови укреписте, Тебе, Божа Ojcze Всемогутny, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу всеяки вечная. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, милостью небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, яку веками на земле, хлеба наша насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в смуту, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво упокой дни наши, да положи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и заховали от всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Спасцы нашего Иисуса Христа. И моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Японию.
пройшов би мені, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
границы над народом, покой душа веселится, славит своего Пана, буду спевать до всем сердцем, славить я буду моей справы, буду спевать до всем сердцем, прославлять я буду твое имя, Бог милосердный, Пан могучий, острые границы над народом, покой Молимся. Небесный Ойче, Ты насытил нас хлебом и Ты даешь все вечное. Учени, как мы с радостью были восславляны Христу Володарусу, свету и вечно жили в небесном благодатстве. Раз Христа Пана нашего. 24 листопада у понеділок успомнить святых мучеников Андрея Дунглак, Святара и поплечников. 25-го успомнить святой Катерины Александрийской панны и мученицы. Фразу весь месяц листопада у 18:20 молимся на ружанце за души померлых, выписанных у выпоминках. У наступную неделю 30 листопада, у первую неделю Адванту, отбудется благословление оплаток на вигилийный стол. 21 снежня, у 4 неделю Адванту в нашей парафии традиционно отбудется вигилийный кирмаш, захочуем дочернего уделу. А 29 листопада розпочинаємо новенну перед урочистостю бездоганного зачаття Святейшей Панны Марии, якую будем обиходити, якщо от 8 снежня у понеділок. Сьогоднішні збори ахвірування предназначені на духовній семінарії. Адорація Пана Євсо на Святейшем Сакраменте відбувається з 14 до 19. Є новий номер часописа Аве Марія, захочую брати, читати і запознаватися, розвивати свій погляд релігійний, християнський. Дякую мужчинам нашої парафії і не тільки за допомогу учора у суботнику, інакше за працю при огороджі від сторони Ігуменського, Гашкевича, а так само від сторони Євроопта, що ми могли прибрати стару огороджу, а так само зробити порядки на території пляцу будови. Нехай добрий милосердний Пан вам буде узнагородою. Дякую за ахвярование на будову, за супольную индивидуальную молитву, за спев и оправу литургичную, за прибирание каплицы, так само тем, кто дежурил. Помолимся за тех, кто на этом дне святкует день рождения, именины, юбилеи, чекая на родных детей, за добродеев и родовцев нашей парафии, так само новых добродеев, даровництва санктуария Божьей милосердности, и за нас, заручающих кожного по особку, Отец и Мать Божией, Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах, не обращай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Сегодня за прочитание и присвящение роду людского Наисвятейшему сердцу Пана Иисуса, каждый, кто приступил до коммунии, або в это учинить в ближайший час, и помолиться в интенциях Святого Отца, можно отрымать полный отпуск, и можем охвяровать або за самого себе, за живого обдарованника, або за когось померлого. О Єзу наймилейший, откупитель роду людского, глянь на тех, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтаря. На Твоем гласности Тебе належит
Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцю Твоему, как еще боль з'єднатися з Тобою. Многие души не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погрожаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Езу наиласковейший, и притули всех до святого сердца Своего. Благодаром будь нам, о Езу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але и сынам марнотравным, які Тебе покинули, да поможи, как найхудшей вернулись и они в отцовский дом и не сгинули от неставших и голоду. Будь благодаром для тих, хто помилково чи через незгоду отлучився от Тебе. Приведи их до постанку правды и единства веры, как хутко настала одна учарня и один пастырь. А дары костел Твой беспечную свободу и дающим народам супокой и сгоду, учеников на всей земли, от краю до краю один узносился голос. Хвала Божьему сердцу, раз якое пришло для нас спасение, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Добро, что вы ее, что приходите, примите Божие благословение. Пан с вами. Нехай вас благословляє Богу всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Нехай буде похвалений Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален Наисвятейший сакрамент,
правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Короче, тогда давайте сейчас подойдем.
Духа Святого, прийди ми тебе чекали, прийди, так як нового дня святого, що прийди, яка й буде рада. Духа Святого, И с комжами мы вас посадим сюда. Один стульчик поставим, второй. Добро? Тут будет ваша комната лежать, вы будете садиться. Сидеть на это самое, то возьмите комжу на руки, ставите. Добро? Окей? Потом их обратно сюда положите. А вы, может, комжу ваши положим сюда на клейшик, как вы их не держали. Вы, наверное, детей. Добро? Я скажу, нехай подивитися святия, які хочуть бути міністрами. Ви будете стояти, один стоїть. Я там скажу, Павел, вы боитесь, вы Павел? Нет, у меня Глеб. Глеб. Павел. Я скажу Павел, говорит, выходит сюда на середину. Ты смотри, как надо робить, а не идешь за мной. Поклонимся. И отошел на сторону. Потом Мака Глеб так само подойдет сюда. Поклонится и отойдет на вторую сторону. Вот так. Хорошо. Чудесно. Затем встань. Ці готові любить Бога, для Его хвалы, своим своим обовязкам,
говорится готов, to było czuwać. Jeszcze raz. Pytanie będzie wówczas odkaznie. Ci gotowi Бога для Його хвали приклад Бога своєї обов'язки служби алтаря. Чи обіцяється, що своєю послугою будете причинятися до будування парафіальної зборності? Чи хочеться неспинно розвивати Боже Христос прикладом для інших служителів Христу і Його Христову? Хочем Божої допомоги. Я вам зараз даю на карті запитати, добре? Хочу перший раз сказати. Чи готові це обіцяє, а потім чи хочеться неспинно розвивати Боже життя і бути прикладом для інших служителів Христу, Його Христову? Хочем Божої допомоги. Окей. Затем благословление. Потом вы становитесь на колени. Раз. Ну и там. Становимся на колени. Каждый раз становится на колени. Я не вас не знал, Амен. Бьет, кажется, амен. Ясно? Потом поставили раз и скажут, освещение результативного одеяния, вы не сойдете в я прошу, как ваше свидетельство, кого молитву, приду, окроплю. Вот меня поставлю, как раз подальше, и держите. Затем ускладали помощь. Ты возьми помощь. Подниму и дам тебе еще раз. Прими помощь, и хай будет она тебе нагадывать про тишину души, с какой ты повинен выполнять свою волю, ты скажешь Амен. Так само я скажу. Прими помощь, и хай она тебе нагадывает про тишину души, с какой ты будешь выполнять службу при алтаре. Амен. Дарим помощь. И все. И комжу надеем. Вам хтось ці комжу надеє? Не знаю. Твоя мама а своя? А батька нет? А твой тоже нет. Ну так что подумайте вашей мамы, и вам сюда наденут комжу. Добро? Вы сами не наденете. Вы скажете маме, что я потом попрошу. Ты скажете, что есть ваша мама. Что вы как вы я не маме и скажете, добро? Кто вам комжу наденет? Вы сами не будете. Пусть вам комжу наденет. Да, может быть, старший министр, может быть, облав, вам комжу наденет. Ясно? Добро? Как вы представляете душу? Есть ли мама? Не надо. Там где мама? Не должна быть не ясно? Добро? Как вы представляете? Если я смысл, я не буду Прошу маму послушайте, отправили комжу для регистрации. И все, коли это учинят, вы вертаетесь на свое место. Где надо стоять? Полторы. Да. Тут стоять не тут один будет стоять. Проход свободный, да. Я буду отсюда говорить. Стоит
каком житье, как она, какая она там. Поклонился, пришел на сторону. То самое. Не Влад, а Глеб. Поклонился, а дошел на шаг у сторону. На шаг, ну не треба там шматить. Нет, просто один такий крок в бок в сторону. Как были бы вас посередине. Ты вступаешь на сторону, потому что Влад там поклонился. Вы один достаточно посередине. Так, двоих-то раз, раз. Зрозумела? Выходим с руками сложными. Пока нам все тоже как видите. Там. Павел. Павел. Глеб. Окей. И все. Хорошо, не дали хлопців допустити і далі службу і далі благословення. Чим ж не доверяється не відбудуть вуличні страхи і обов'язки, я не знаю, не можу. Записання дуже забивати. Готовые, військова, виконання багатств служби полтора. Чи отрицаете, что своей послугой вы запричиняшься для будования парадиальной фигуры для сети? Чи хочется, если вы не разбираетесь в Божьей истории, для службы, служения Христа и Его Христова, Божия для Бога. Через разные кандидаты на колени, смело, вот так вот, название выговаривается молитва, пребывая недолго, ничего, молитва, закончи молитву, иди с тобой на жребий, благодарится, причина, кандидаты. Дорогие сестры, успешное ваше молитесь вами, Карибу ставится, вам говорят, здесь попробуйте. Подойдите. Возьмите красиво, да. Окей, что вы знаете? Дорогие сестры, теперь слушанное Божье имя нас не направится. Молимся, молитесь на нашу Господа. Шли, что дальше, молитесь, Молитесь за нас, поклонимся Осечку. Вторую, вернуться сюда. Возьму свой экзамен и скажу. Не важно, кто раз начну. Возьму помощь, а даже руку на ее положу. Прими помощь, какая недогадная, как чистоту души. Святой ты повинен выполнять свою волю. Аминь. Прими помощь, какая недогадная, как чистоту души. Святой ты повинен выполнять свою волю. Аминь. Прошу, что что-то найдем. Кого помощи? Поможем, надеюсь. Как вы сами не называли, но сейчас а если я не буду никого, это я уже не сам. Потому что должен съездить, чтобы не знать. А ваши батьки, все, отправили позже, и вы вернемся. Тут, там место будет, пошли туда, на место место. А это не будет место будет. Добре? А там следующий для вас. Один будет стоять стоит. Поставим сюда. Раз, два. Все красиво? И потом начнем
О, значит, у нее уже есть. Ну ладно, ну и там будет. И выложим себе вашу страничку, после этого только прячем.